Bizning ishlarimiz. Mozaikalar. Вот это наши камеры. Фартуки. 10 на 10. Вообще классно получилось. Заказчик хотел, чтобы такой каменчик. Вот. Коридоры. Верхний час у нас будет декоративный. Там тоже. Вот у нас наверху будет окраску и с багетом. А здесь у нас натяжной. Вот это у нас творится. Вот это у нас огромный лук получилось. Вообще классный. Вот. Вот у нас сантехники, все грабионками. У нас балконы. Тоже стены вот эти декоративные. Вот у нас мы сами придумали, чтобы такой каменчиком тоже здесь. — 45 у нас сделали. Пол у нас